В данный момент здесь э, Одесское отделение, скажем так, сборная команды Украины по вашему пилотажу. Виктор Карпаченко, Александр Дивеев, моя фамилия Наливайка, зовут Валерий. Все мы из Одессы прибыли, к сожалению, наши коллеги киевляне и харьковчане пока отсутствуют. Но мы будем сейчас перед вами отдуваться за них. Летаем на самолетах 131 и экстра 300 и 330. Будет соревнование по воздушному фристайлу. Надеюсь, это будет интересно, потому что это не совсем обычный, не, не классический пилотаж, скажем так. То есть, летчики и самолеты будут выполнять не совсем стандартные фигуры, нестандартную программу. Может быть, чуть-чуть пониже, может быть, чуть-чуть эффектнее, эффективнее. Поэтому, то есть, это такая артистическая программа, то есть, настроена, настроена на зрителя, на... на на зрелище, а какие самые смешные. фигуры? Бочка, петля там. И бочка, и петля, вы все увидите, <свят> все будет. Сколько самолетов будет? Одновременно будет по одному самолету с точки зрения безопасности. То есть мы не готовили круповой пилотаж, мы будем исключительно <свят> А, а с кем будет, а я, будет? <свят> Вот будем в данном случае друг с другом, с коллегами. А когда мы все настроимся на боевой то у нас в конце июля Чемпионат Мира в Польше и все наши поклонники поедут туда добывать медали для Украины. Скажи, какими критериями оценивает виртуозность полета? Ну, если касаться конкретно фристайла, то это максимальные возможности летчика и максимальные возможности самолета, скажем так. Да, это практически фигурное катание только вот. Произвольная программа. А Колокол, абракадабра, кульбит, обратные петли, обратные виражи, все это и много-много-много, просто неуправляемая часть полета, которая делается. Что, еще. Что для вас не было? Мне 47, мне 47 лет. Виктору еще постарше. Если мы здесь с самого практически своего рождения, 16 лет, ну, наверное, не бы это все. Если мы здесь удержались и до сих пор держимся, то, наверное, большая часть жизни. А есть у летчиков какие-то афоризмы, прихметы, не знаю. Самое стандартное, чтобы количество взлетов всегда совпадало с количеством посадок.